Моя надежда заключается в том, что в трудные времена нельзя себя вести таким образом, что вначале мы спасемся, а потом подумаем. Думать надо все-таки внутри опасности, внутри катастрофы, внутри вызова. И это невозможно делать без сильной культуры. Нельзя просто жить, ориентируясь только на новости. Нужно находить каких-то великих проводников. И поэтому для нас было важно, что в таких обстоятельствах мы либо откроем, таких людей, как Данта, либо у нас очень мало шансов справиться с ситуацией. Сюда присылаются со всего мира люди плакаты. В этом году больше 400 участников из 40 стран мира. И каждый раз это ну, поражает, как люди откликаются на тему экологии и не только экологии. И в этом году у нас есть отдельная номинация посвященная Данте, Аду. И вообще весь фестиваль получился довольно литературным. У нас еще акция с Жаданом была, она сейчас на лайтбоксах в Харькове висит, по, по улице Сумской можно посмотреть. И вообще это настолько масштабное мероприятие. Это не только выставка, это еще и целый перечень мастер-классов, и лекций, и других выставочных площадок с выставками по всему городу.